Мактина, мне приятно с тобой познакомиться. Я благодарю тебя за то, что ты нашла время и уделяешь его нам. Все очень взаимно, Эсма. Я очень давно жду нашей беседы, и наконец-то она состоялась. Я тогда начну с самого главного вопроса. Ашана, фонд. Могла бы ты рассказать, что это за фонд? Фонд Ашана — это какая-то уникальная для меня судьбоносная организация. Вот я сама специалист по сервису и туризму, которая работала полгода секретарем общественной палаты. И когда появилась такая возможность, я согласилась, но не понимала до конца вообще свою миссию, вообще саму цель этой организации. Благотворительный фонд Ашана для меня — это вот связующее звено между людьми, которым нужна помощь, и теми, кто может эту помощь оказать. Мы как бы являемся таким связующим звеном между этими двумя звеньями. Вот в течение 13 лет фонд Ашана помогает тяжело больным детям, чьи семьи не могут оплатить дорогостоящее лечение. Это может быть там консультации, операции, реабилитации. И когда семья не может сама оказать помощь своему ребенку, тут мы являемся таким связующим звеном. Вообще фонд Ашана — это уникальная организация, которая была создана бизнесменом из Абхазии Бесланом Шакая, который живет в Москве. Вот на фоне признания независимости Республики Абхазия Российской Федерации в 2008 году Беслан Борисович решил создать что-то очень уникальное, очень полезное для своей республики. У него появилась идея организовать благотворительный фонд, который будет помогать детям Абхазии. В 2008 году была юридически создана эта организация, но основная акция фонда «Спасем жизнь вместе» она стартовала в 2011 году. Именно в этом году он познакомился в Москве с первым директором фонда Дживерой Колосовой, которая с этой акцией, подписав договор с Российским фондом помощи Русфонд, приехала в Абхазию. И к нам стали обращаться семьи детей с различными заболеваниями, вот родители, которые не могут сами оказать помощь своему ребенку. Сначала это было 6 направлений, 6 диагнозов, но на сегодняшний день мы оказываем помощь детям с различными заболеваниями, оказываем помощь вне зависимости от национальности, от религиозных убеждений детям до 18 лет. Если нужна помощь, если есть действительно диагноз, то к нам обращаются, и мы оказываем помощь. Это действительно народный фонд. Благодаря именно людям и предпринимателям существует он в течение 13 лет. То есть предприниматели являются партнерами фонда Ашана. Люди, физические лица жертвуют и голосуют ежедневно рублем для того, чтобы этот фонд, благотворительный фонд Ашана, существовал в течение 13 лет. И мы очень гордимся своими результатами. Мы в течение 13 лет смогли с помощью обычных простых людей, физических лиц и предпринимателей собрать более 140 миллионов рублей и оплатить 700 курсов лечения 472 детям. Я думаю, что это те цифры, которые нужно озвучивать, которыми можно гордиться и о которых нужно говорить. Мактина, а сколько у вас сотрудников в этой организации? У нас общий штат состоит из 10 сотрудников, но основные сотрудники, включая меня, это 5 человек, 2 руководителя медицинских программ, менеджеры по развитию, СММ-специалисты. Вот это основные специалисты, 5 человек, которые ежедневно
там с 9 до 6 вечера работают и действительно вкладываются в то дело, которым они занимаются. Это вот просто как к работе относиться, к работе в фонде это невозможно. Каждый сотрудник как-то проживает каждую историю ребенка, каждую историю семьи, поэтому вот в моральном плане это намного сложнее, чем работа в какой-либо другой организации. Да, я тоже это подметила, потому что это направление достаточно сложное. Значит, в этой организации определенного психотипа личности, эмотивной, чувствующей эмоции других людей, сопереживающей их судьбе. Получается так, собирается команда, да? В то же время, наверное, не всегда как-то благополучно заканчиваются все истории. Как вы переживаете эти моменты? Это все-таки надо быть стрессово-устойчивым в какой-то степени? Но у нас команда, она уникальная. С одной стороны, вот какая-то эмпатичная, сопереживающая, но с другой стороны, она какая-то сильная духом. Потому что, как вы сказали, истории бывают разные, не всегда стопроцентный успех, когда касается здоровья ребенка. И мы очень поддерживаем друг друга, проходим различные тренинги, обучаемся, чтобы не совсем близко к сердцу не воспринимать, а вот как-то свою энергию направлять на результаты, которых мы можем добиться. Для нас успокаивающим таким фактором является то, что мы делаем все в пределах наших возможностей, что есть какой-то предел, который нами не контролируется. И вот тот факт, что мы делаем все, что мы выкладываемся, это, наверное, нас больше успокаивает и поддерживает. А когда положительный результат, естественно, заряжает. Конечно, конечно. Бытует мнение, что в благотворительном фонде, в такого рода организациях невозможно работать более 8 лет, что ты выгораешь. Но на своем опыте я могу сказать, что я уже 13 лет работаю в фонде. И именно тот фактор, что мы видим результаты своего труда, плоды добра, это как-то нас поддерживает, и мы не хотим уходить из этой организации. И я заметила тенденцию, что у нас нет текучки кадров, что те люди, которые пришли в фонд, они находятся до конца. Люди создают семьи, уходят в декретный отпуск, рождают детей, но возвращаются обратно в фонд и продолжают свою миссию. Я думаю, что это связано с тем, что мы видим именно плоды, результаты своей деятельности, плоды добра. Дети приходят с возможностью срочной помощи, то есть им нужно срочно оказать помощь. И мы консолидируем свои усилия, собираем средства, находим соответствующую клинику, врачей, оказываем помощь, и мы видим результат. Иногда мы видим, как человек, ребенок стоял между возможностью жизни и смерти, и он начинает жить, да, он продолжает свою жизнь. А мы видим такие случаи, когда ребенок, скажем, с диагнозом ДЦП, он не мог сам себя обслуживать, он сидел в инвалидной коляске, а мы оказываем помощь, и он начинает ходить с ходунками, иногда без этих ходунков, самостоятельно себя обслуживать. И этот результат для этой семьи, он как чудо. И эти чудеса, которые случаются на наших глазах, они, наверное, нас и поддерживают, подпитывают и дают возможность не уходить из фонда и оставаться в нем, работать, созидать в течение долгого периода в жизни. Эта история больше, чем про деньги, если так коротко сформулировать. Организация расширяется, я так предполагаю. Количество финансирования увеличивается, наверное, да? Как вы сохраняете баланс
чистоту экономической системы, то есть правильное финансирование. Очень правильный вопрос, нужный, необходимый. Вот я благодарна учредителю фонда Беслану Борисовичу, первому директору, которые выстроили работу так, что мы ее можем продолжать и без каких-то сомнений. Вот 3 кита, на которых держится наш фонд, это прозрачность, открытость и отчетность. Вот с первого дня мы разграничили свою деятельность таким образом, что благотворительные пожертвования, которые поступают на лечение детей, мы не берем ни рубля из этих средств на организацию своей деятельности. Вот на организационные расходы мы привлекаем бизнес абхазский, бизнес-партнеров, с которыми мы заключаем соглашение на ежемесячный перевод определенной суммы. И вот с первого дня своей деятельности мы свою деятельность организовываем за счет поддержки партнерской местного бизнеса. Это такие компании, как компания «Премиум», «Гарант Банк», магазин «Харзаман», пивоваренный завод «Сухомский» и другие организации, которые ежемесячно перевозят определенную сумму на содержание фонда. И это дает возможность не брать ни рубля с тех пожертвований, которые поступают на лечение детей. То есть мы за счет соглашения партнерских закрываем расходы на оплату аренды, на оплату заработного труда сотрудникам, на какие-то организационные расходы за счет вот этой партнерской поддержки. А с тех средств, которые поступают на лечение детей, мы не берем ни рубля, поэтому наша совесть чиста, и я думаю, что с этим связано вот это доверие, поддержка нашего народа, нашего населения в течение 13 лет. У нас есть сайт, на котором мы очень прозрачно отчитываемся, у нас есть отчеты годовые, ежемесячные, ежеквартальные, у нас есть отдельные отчеты по копилкам добра, это ящики для сборов пожертвований, которые стоят там в магазинах, в местах общественного скопления. То есть человек, который, скажем, в 2014-2013 году пожертвовал 50 рублей, он сможет открыть отчет на сайте, найти себя, свою сумму и отследить, на какого ребенка эти 50 рублей были пожертвованы. А были ли за все эти годы какие-то кризисные моменты, которые вы сумели преодолеть? То есть и что является кризисом? Вот в 2017 году у нас была смена руководства. Получается, я из простого сотрудника стала директором фонда, и этот год он был очень тяжелым, кризисным. Это связано с тем, что вообще наш главный партнер, Российский фонд помощи Русфонд, закрыл региональные программы. До этого, получается, мы в Абхазии собирали 30% от общей стоимости лечения, а 70% нам закрывал Русфонд. И так совпало, что именно в период моего руководства Русфонд закрыл свои региональные программы, и нам нужно было все 100% от стоимости лечения собирать в Абхазии. Также партнерство свое именно в плане ежемесячного финансирования закрыла компания Мубал. То есть они остались главными информационными партнерами, но ежемесячную свою поддержку они прекратили. И все именно в год моего такого руководства. Но мы с коллективом не стали сдаваться, мы стали встречаться с партнерами и с новыми, и с теми, кто с первого года поддерживала, и компания «Премиум», Астамур Геннадьевич Гагуля, он очень тогда сильно поддержал, он увеличил сумму ежемесячного финансирования, и таким образом у меня появилась возможность сохранить коллектив, а люди стали жертвовать больше. Вот действительно я почувствовала какую-то очень колоссальную поддержку местного населения, и нам удалось все 100% от стоимости лечения собирать
в пределах Абхазии. Это для меня, конечно, было какое-то чудо, что именно в этот кризисный год моего назначения мы вместе с командой смогли выйти из этого кризиса, потому что получили поддержку раз от бизнеса и два от местного населения. Вот 17-й год, наверное, был самым таким тяжелым. Даже в период пандемии мы не чувствовали такой вот тяжести, как в 2017 году. Вот какая-то особенность нашего населения, что в сложные какие-то периоды, войны, пандемии, какие-то события, они находят возможность сплотиться и помогать ближнему именно в тяжелые периоды жизни. И это вот для меня очень, скажем, показательно, что вот в беде мы друг друга не оставим. Что бы ты хотела, вот если завершать тему фонда, что бы ты хотела или о чем бы мечтала, связанное с самим фондом, с организацией, что бы было даже за пределами твоих мечтаний, чтобы в этом фонде что изменилось или добавилось, или каких-то он определенных высот достиг? Вот мне хотелось бы, мы в последнее время увеличиваем количество медицинских программ, у нас есть акции, проект «Здоровое поколение» при поддержке Министерства здравоохранения Республики Абхазия. Я хотела бы, чтобы с помощью фонда увеличивалась вот квалификация местных специалистов, вот увеличился обмен опыта между местными и приглашенными специалистами, чтобы именно на местах создавались условия оказания высококвалифицированной медицинской помощи. Это вот моя мечта. И вот организовать такой республиканский реабилитационный центр республиканского масштаба, чтобы здесь были самые лучшие специалисты, самое лучшее оборудование, диагностика, чтобы не мы выезжали за пределы, а из других республик мечтали попасть именно в наш республиканский реабилитационный центр. Вот это моя мечта — повысить уровень оказания медицинских услуг в нашей республике и с помощью нашего фонда, и с помощью государства, чтобы мы вот параллельно, рука об руку именно в этом направлении работали. Мактина, еще ты являешься уполномоченным по правам ребенка. Не сложно ли совмещать эти две должности руководителей? Эсма, спасибо за вопрос. Не буду лукавить, сложно. Я стараюсь в первой половине дня находиться в офисе фонда, во второй половине в офисе уполномоченного по правам ребенка, но наверное, мне как-то повезло, что у меня два уникальных коллектива. Вот случайных людей в моих коллективах не бывает. Они каждый неравнодушен, каждый хочет максимально выложиться в той сфере, в которой он работает. И мне достаточно поставить задачи и контролировать, офисы этих организаций, они работают в полной мере, поэтому мне удается совмещать. И спасибо главе государства, нашему руководству, что они не запрещают мне заниматься некоммерческой деятельностью, быть руководителем фонда и дают возможность совмещать. Это на самом деле для меня уникальный опыт, так как я считаю, что государство и некоммерческие организации, общественные организации, они должны работать в параллель друг к другу, то есть они должны дополнять друг друга, ни в коем случае не противоречить, а именно некоммерческая сфера, гражданский сектор, он должен подсвечивать именно те моменты, до которых не доходит рука, скажем, государя, государства, поэтому вот как-то удается очень логично, очень оперативно, эффективно совмещать эти две сферы. Вот есть проекты, в которых, скажем, не хватает ресурсов
как уполномоченная по правам ребенка, я подключаю ресурсы благотворительного фонда, и это мне очень помогает. Ни в коем случае не могу сказать, что одно мешает другому. Я стараюсь как-то совмещать, потому что для меня главная цель именно вот как-то улучшить состояние сферы детства в Абхазии. И поэтому вот благотворительный фонд Ашана является таким подспорьем для достижения этих результатов. Очень проделана большая работа, выбраны приоритетные направления, и именно благодаря совместной работе с различными госорганами, которые работают в сфере защиты прав и интересов несовершеннолетних, с общественными организациями, с гражданским сектором у нас появилась возможность подсветить проблемы и работать точечно в направлении каждой проблемы. Вот у нас в эти годы появились две формы альтернативного устройства ребенка. Вот при общественной организации «Панорама» появился кризисный центр для детей, которые оказались в сложной жизненной ситуации. Появилась госпрограмма при Министерстве соцобеспечения и демографической политики по патронатным семьям, которые могут временно поместить у себя детей, которые оказались в сложной жизненной ситуации. У нас сейчас ведется большая работа совместно с благотворительным фондом Ашана по направлению выявления детей с психическими расстройствами. Работа ведется, но самое главное достижение, наверное, в нашей работе — это работа с частными обращениями. То есть к нам обращаются люди с различными проблемами, это может быть имущественные, это могут быть проблемы с документированием детей, проблемы с разделом, да, я уже сказала, имущества, проблемы с семейного характера, когда при бракоразводных процессах идет вопрос определения детей с матерью или с отцом. Все эти вопросы и нарушения прав ребенка, которые существуют во всем мире, они существуют и у нас. Может быть, не в том масштабе, как во всем мире, но локально, скажем, может быть, с меньшей статистикой, но они существуют и у нас, поэтому эти проблемы необходимо озвучивать, решать, устранять, решать. И очень большая работа именно на законодательном уровне должна быть проведена в нашей республике, чтобы помощь была оказана качественно и своевременно. Я благодарю вас всех, весь коллектив за вашу деятельность. Пусть сбудется все то, о чем ты говоришь, и будет даже больше. Спасибо.